Владельцы Lada X-Ray сталкиваются с серьезными проблемами, когда задняя часть машины вдруг просела, заскрипела и подвеску повело в сторону. Автолюбители оставляют отзывы с такими фотографиями. Отчетливо видно, что пружины лопнули, и это уже не гарантийный случай для производителя. Решение данной проблемы — задние пружины для Lada X-Ray, которые создавались с упором на качество. Пружины выдерживают до 1,5 миллиона циклов нагрузки в городе и до 5000 циклов на бездорожье. Гарантия — 3 года. В передней и задней подвесках Lada X-Ray установлены телескопические гидравлические газонаполненные амортизаторные стойки. В ходе эксплуатации их приходится менять на новые. Внимание! Замену амортизаторов подвески следует производить комплектом для обеих сторон. Замена амортизатора с одной стороны не допускается. Совместно с заменой задних амортизаторов произведем замену серийных пружин на пружины задней подвески компании «Автопродукт». Внимание! Замену пружин следует производить комплектом для обеих сторон. Замена пружин с одной стороны не допускается. Начнем с демонтажа заднего амортизатора. Снять облицовку боковин багажника. Поднять автомобиль, установить под рычаг задней подвески трансмиссионную стойку и опустить автомобиль до начала сжатия пружины. Застопорить шток и отвернуть гайку крепления амортизатора к кузову. Ключ гаечный 6-16. Снять шайбу, верхнюю подушку шарнира амортизатора и втулку шарнира амортизатора. Вывернуть болт крепления амортизатора к рычагу задней подвески. Головка сменная 21, вороток. Снять амортизатор. Перейдем к замене пружин задней подвески. Отметить положение пружины на опорной чашке рычага задней подвески. Снять пружину вместе с нижней прокладкой. Внимание! Если верхняя прокладка пружины отсоединилась, ее необходимо заменить. Установить нижнюю прокладку пружины на опорную поверхность рычага задней подвески. Установку начинать с верхней части пружины. Установить пружину вместе с верхней прокладкой на автомобиль в положение, отмеченное при снятии. Установить на шток амортизатора шайбу, нижнюю подушку и втулку шарнира амортизатора. Установить шток амортизатора в отверстие арки заднего колеса. Подсоединить амортизатор к рычагу задней подвески и завернуть, не затягивая, новый болт крепления. Головка сменная 21, вороток. Вывести шток амортизатора в посадочное отверстие арки колеса, установить на шток верхнюю подушку шарнира амортизатора, шайбу и навернуть новую гайку крепления. Момент затяжки гайки 14 ньютон-метров, 1,4 кг сил метр, ключ гаечный 6-16, вставка сменная 16, ключ моментный. Установить задние колеса. Внимание! Окончательную затяжку болтов крепления амортизаторов к рычагам задней подвески производить на автомобиле, стоящем на колесах. Окончательно затянуть болты крепления амортизаторов к рычагам задней подвески. Момент затяжки болтов 105 ньютон-метров, 10,5 кг сил метр, головка сменная 21, ключ моментный.